Кого ты бесишь, кто скрипит зубами, думая о тебе? Давай смотреть за личным раскладом, пиши в WhatsApp, номер на экране. Ну, оракул, давай. Ты вышла, ты очистилась, ты улетела, оставила что-то вот этого человека позади, да. Сейчас этот человек никак не может на тебя влиять, даже если он будет пытаться там как-то тобой проманипулировать, этот человек. Мы пока не видим, мужчина или женщина, просто пока говорю человек. Ты-то ушла, очистилась, освободилась, ты уже как бы выше этого. Вот это человека и раздражает, что он никак не может на тебя воздействовать. Ему уже бумеранг прилетел. Ему бумеранг прилетел уже за все, что этот человек тебе сделал. Вот он сейчас один, ему сейчас хреново, ему сейчас одиноко, он страдает, этот человек. Мужчина, женщина, парусник. Ну, скорее всего, все-таки мужчина, который так дорожил своей свободой, что в итоге сам нахер никому не нужен оказался. Понимаешь?